І на завершення трохи позитиву. Кілька анекдотів про наше судочинство. Просто зараз. Суддя спрашивает обвиняю, маємо зачем вы на суд принесли лом. А э, с, этот, обвиняемый говорит, ну мне же надо чем-то защищаться. Иду я ночью домой, ко мне подошли двое. Э, говорят, снимай шубу и шапку. Я так и сделал, с одного снял шубу, с другого шапку. Обвиняемый. Что вы можете сказать в свою защиту? То, что мне были доверены там, 3, 3 миллиона, но... Я присвоил из них только 750 тысяч. Судья спрашивает у потерпевшего. Потерпевший, вы признаете, что у вас, что вот этот вот подозреваемый угнал у вас машину? Он отвечает, вы знаете, после речи его адвоката я вообще не уверен, что меня ее угнали. Судья спросил мужа, почему вы не спасали жену, когда она тонет? Он ответил, потому что она орала, как всегда.